Вот эта херня у нас тарахтела нереально, вообще очень громко треск был, когда двигатель работал. Вот этот дефект, то, что там в поддоне шлепало, это было реально не слышно. Это вот звук, казалось, что он отсутствует вообще. Треск был сверху. Когда мы сделали это все, провели все эти работы, сверху звук исчез, мотор прям тикает сверху, а в поддоне такой легкий звук, незаметный. Я сначала думал, мотору пизда кельбит. Решили с владельцем заглянуть туда. Так, сейчас есть вариант, я попробую отогнуть монтажкой это и покрутить двигатель, посмотреть, исчезнет этот дефект или нет. По-правильному нужно снять поддон и сделать. Сейчас с хозяином будем решать это. Если монтажкой, то это цена одна. Если правильно сделать по герметику, все это решить, цена будет другая.